конечно, люблю двергов, но им постоянно что-то от меня нужно. О, Локи, друг, предатель. Как же я хочу с тобой поговорить. Даже если снова будешь мне лгать. Я расскажу тебе историю. Послушаем, как ты ее приукрасишь. С великим предвкушением. Расскажи о своей победе! Внимайте саги о моей первой встрече с повелителем Муспельхейма. Прилив сил. Thank you.
Мальгале нет места робким. Боишься? Буря гнева. Надо проникнуться болью. Впереди меня показались турсы, притаившиеся в засаде. Моя ярость обрушилась на них. Передо мной возник свирепый турс, пылающий огнем изнутри. Надо проникнуться болью! Thank you.
Славная была битва, согласитесь. И вправду, воодушевляет. Кави! Сюда! Покажи мне, что я получу в награду. А, это закалено в боях. Тебя все равно. Я расскажу тебе историю. Послушаем, как ты ее. С великим предвкушением. Хочу крови, безумия, криков! Я поведаю вам о смертельном поединке с двумя самыми грозными воинами Муспельхейма. Это должно быть. Даже ты заплатишь кровью! Дал мне сил. Yeah.
вместе! Come on.
твой день. Трэнк умирает от руки врага. Врага, Хави! Я поведаю вам о смертельном поединке с двумя самыми грозными воинами Муспельхейма. Победа была за мной, и так будет всегда. Посмотрим на твои подвиги в бою. Вот как мне удалось одолеть отряд легендарных воинов. Предстоящий бой не обещал быть легким, но было ясно, мне по силам с этим справиться. После была битва, о которой скальды сложили бы песню.
Так кончается мой сказ. В славе и почете. Скальды будут петь эту песню веками. Позвольте, я расскажу вам об одной из славных битв с моим хитрым братом Локи. Будущая жертва шла ко мне, и удар был нанесен. Кончается мой сказ в славе и почете. Не часто приходится видеть столь легендарные битвы. Хави! Сюда! Покажи мне, что я получу в награду. Это достойный выбор. Это по праву твое. Прощай. Гадить.
Еще поговорим. Stop.